Как избавиться от храпа? Советы. Храпят чаще всего курильщики, люди со сломанным носом и лишним весом. Храп способен не только затруднять дыхательные процессы во время сна, а значит ухудшать качество сна страдающим ним человеком, но и доставлять немало дискомфорта тому, кто находится в окружении храпящего. Как пишут многие журналы, храп возникает, как правило, во время глубокой фазы сна, когда мягкие ткани горла, неба и язык расслабляются, тем самым провисая в дыхательные пути. В процессе выдыхания и вдыхания воздуха расслабленные внутренние ткани начинают вибрировать, что и провоцирует появление звуков храпа. Почему возникает храп? К основным причинам храпа медики относят сон на спине, ведь только в таком положении во время сна мягкие ткани могут перекрыть горло, из-за чего в легкие поступает меньше воздуха. Курение снижает тонус мышц и вызывает хроническое воспаление трахеи и глотки. Искривление перегородки носа, скошенный подбородок, хронические воспаления носоглотки, увеличенные миндалины, врожденная узость носоглотки, алкогольное опьянение, которое также ведет к расслаблению мышц носоглотки, гормональные перепады, ожирение и лишний вес, сухой воздух в комнате, где спит храпун. Избавиться от храпа в принципе можно с помощью нескольких методов. Например, используя народные средства, хирургическое вмешательство или специальные упражнения. Однако, если народные методы и упражнения, как доказано наукой, могут дать хоть какой-то результат без риска для организма, то операции не всегда ведут к ожидаемым результатам. Даже сами медики утверждают, что выбирать хирургический способ избавления от храпа можно только в самых крайних случаях, ведь он не только чреват осложнениями, но и избавляет от храпа полностью лишь 50% пациентов. Препараты и народные рецепты. Среди особенно популярных способов избавления от храпа можно назвать специальные носовые полоски, которые продаются в обычной аптеке. Кстати, носовые полоски отлично расширяют крылья носа и спасают не только храпуна, но и тех, кто находится с ним рядом. Чтобы дыхание во время сна было свободным, нужно следить за тем, заложен нос или нет. Отлично справиться с заложенностью носа помогут аэрозоли, капли и ополаскиватели. Стоит обратить внимание и на народные методы избавления от храпа. К примеру, еще наши бабушки рекомендовали в борьбе с храпом использовать печеную морковь, которую нужно съедать за час до еды в количестве 1-2 штучки. Очень хорошо помогает и настойка, приготовленная из 1 стакана капустного сока с 1 столовой ложкой меда. Принимать такую настойку рекомендуется перед сном в течение 1 месяца. Не менее действенным считается и травяной сбор из корня сабельника, полевого хвоща, ягод черной бузины и лопуха. Все эти травы и ягоды необходимо взять в равных пропорциях, перемолоть и заварить из расчета на 1 столовую ложку полученного порошка 200 граммами кипятка. Настояв 1 час, принимать травяной сбор нужно 5 раз в день по 1 столовой ложке до полного излечения. Упражнения для храпунов. Избавиться от храпа помогут и некоторые упражнения, которые в первую очередь направлены на укрепление мышц носоглотки. Упражнение первое. При напряженных мышцах шеи и носоглотки постарайтесь произнести звук «и». Выполнять такое упражнение нужно по 2-3 раза в день, по 30 повторений. Второе упражнение. Отлично помогает движение челюсти взад-вперед по 30 раз. И третье упражнение. Можно также высунуть язык как можно дальше, чтобы почувствовать напряжение возле его основания. Такие упражнения рекомендуется выполнять по 25-30 раз.